Ну, в общем, все-таки решил я эту шайбу ставить пружинную, которая стоит между вот этими вот двумя шестеренками распредвалу, и которая предотвращает тиканье. То есть двигатель тик-тик-тик-тик-тик-тик вот так вот делает на прогретых холостых оборотах. В принципе, ничего сильно много-то разбирать и не надо. Боялся, что нужно снимать ремень и так далее. Кстати, ремень вот не так давно менен, и вроде ничего, в хорошем состоянии. Вот. Делаем, что вот эти метки совпали. Вот здесь выемка и вот здесь вот риска. Вот. Соответственно, должны совпасть метки. Точки на выемке и на зубе. Соответственно, одной и другой шестерни. Находятся они вот с той стороны. Их очень плохо видно, только зеркальцем можно посмотреть. Вот. Посмотрел зеркальцем, сейчас они стоят там как надо, и взял еще лак и сделал вот отметки, соответственно, вот напротив оригинальных меток с той стороны, и еще вот две метки сделал, чтобы при снятии шестерен, возможно, придется катить одну по другую, и можно было совмещать. Вот. Ну, тут, в принципе, чтобы снять, нужно только крутить вот эти вот крепления, 4 штуки. Все это должно сняться. Сейчас приступаю. Все открутил, винты снял, крепежные элементы. Вот, шейки, вот все будет в порядке, не поцарапано, ничего не протерто. Вот крепежные элементы, на всякий случай их пронумеровал, чтобы так вот оставить потом. Ну, тут все вроде нормально. Оп, не протерто, и ногтем чувствуется, что есть такие продольные канавки для распределения этого масла. Так, и вот забыл еще сказать, если кто вдруг первый раз, как я, будет снимать, вот здесь вот есть специальный, технологически специальное отверстие, которое нужно загнать М6 болт, по-моему, миллиметровый шаг резьбы должен быть. Ну, в общем, у меня загнался сюда как раз винт от крышки, чтобы шестеренки остались в возведенном состоянии и не мешали демонтажу. Ну все, вот и вал собственной персоной. Вот такой вот он. Видим лакировку. Потом отмою все это дело. Вот когда снял шестеренку, немножко щелкнуло, и вот пошла рассинхронизация. То есть за счет пружины, которая там сейчас тоже стоит, шестерни немножко смещаются, и вот идут зацепления с соседней шестерней, которая без разреза такого из одной состоит, а это из двух. И, соответственно, люфтов нет. Видимо, из-за этого звук становится тише. А когда пружинка не в порядке, тогда, ну, видать, какие-то процессы автоколебаний происходят или что-то подобного рода. И мы слышим тиканье. Вот они метки, которые я сделал. И вот оригинальная метка с этой стороны, с другой, которую плохо видно. Ура! На сегодня, в принципе, все, что запланировал, все сделал. Нет, все-таки не смог сегодня уйти, не проверив еще одну вещь. Вот здесь вот стоит вот такая штука у меня. Это клапан вентиляции картерных газов. Проверяется он просто. Вот, во-первых, должен там элемент трястись, шарик. Вот. И если вот в таком вертикальном положении подуть в эту трубку, вам покажет, трезвый вы или нет. Ну, шучу, на самом деле покажет, работает клапан или нет. Если туда воздух не идет, а обратно всасывается, вот, через вот это колено, через вот эту часть верхнюю клапана, то все в порядке. Вот. Ну и должен еще трястись. Все, здесь у меня все работает отлично. Но единственная проблема, что вот эта вот
прокладочка, она задубела, кое-как вытащил этот элемент отсюда. Прокладку придется брать новую.